Я вам объясню. Когда вы чего-то желаете, вы создаете напряжение. Желание порождает беспокойство. Чего бы вы ни желали, вы устремлены в будущее. А разве можно желать в настоящем? В настоящем просто нет места для вашего желания. Оно может существовать только в будущем. Желание всегда связано с чем-то в будущем, с чем-то, чего нет здесь, сейчас. Нельзя желать то, что уже есть здесь. Вы можете наслаждаться этим, но не можете желать. Вы можете проживать это, можете танцевать это, но не можете желать. Поэтому все Будды говорят нам: освободитесь от желаний. Но проблема людей в том, что они понимают эти слова по-своему, словно им говорят: сделайте свободу от желаний своей целью. Мы все превращаем в цель. Подумайте о чем-нибудь, и ум тут же сведет это к цели. И возникает проблема немедленно. И ум начинает искать решение, как достичь этого, как получить то, как стать этим. Вы опять вступили на привычный путь. Вы снова упустили. Когда Будды говорят вам «отбросьте желание», они не пытаются поставить перед вами цель. Они всего лишь говорят: посмотрите на свое желание, осознайте его пустоту, загляните в него глубоко, проникните как можно глубже, и само это проникновение поможет. Желание исчезнет. Когда вы осознаете абсолютную тщетность желания, разве спросите вы, как отбросить его? Когда вам откроется абсолютная тщетность желания, оно отпадет само собой. Но вы продолжаете спрашивать, потому что все еще цепляетесь за желание. Вы все еще хотите его сохранить. Вы до сих пор думаете, что в нем что-то есть. Может, я что-то упускаю? Наверное, я плохо стараюсь. Возможно, я иду в неверном направлении. Но что-то должно быть. Вы все еще надеетесь. Если вы обратитесь к природе желания, то поймете, оно как горизонт. Оно появляется вдалеке, где-то там. Вы идете вперед, и оно перемещается вместе с вами. И когда вы доходите до той точки, в которой, как вам казалось, должны сойти с земли и неба, вы обнаруживаете, что это не так. А горизонт виден опять, на том же далеком расстоянии от вас. И горизонт продолжает двигаться вместе с вами. Расстояние между вами и горизонтом всегда остается одним и тем же. Просто посмотрите на желание, и вы поймете это. Медитируйте на желание, и это станет фактом. Это не теория желаний. У вас есть 10 тысяч рупий. Ум жаждет получить 20 тысяч. Ум говорит вам: пока у тебя не будет 20 тысяч рупий, ты не можешь жить счастливо. Это просто невозможно. Вы можете получить заветные 20 тысяч рупий. Вы бьете на это уйму времени, и в один прекрасный день получите их. Но как только это произойдет, желание ваше зайдет еще дальше.
Теперь вы захотите получить 40 тысяч рупий. К тому времени, когда у вас появляется 20 тысяч рупий, вы уже привыкаете к определенному комфорту. Теперь вам хочется еще большего комфорта. Старый дом кажется теперь слишком маленьким. Старая машина выглядит унизительно. Все это уже не годится. Вам нужна новая машина. И когда вы достигаете отметки в 40 тысяч, горизонт уходит еще дальше. Теперь вам необходимо 80 тысяч. Желание продолжает удваиваться. Расстояние остается прежним. Между желанием и его реализацией всегда остается одинаковое расстояние. Оно никогда не меняется, ни на дюйм. Император и бродяга находятся в одинаковом положении. Что касается расстояния между их желаниями и их реализацией, они плывут в одной лодке. И когда вы понимаете это, желание отпадает само по себе. Вовсе не вы его отбрасываете. Так что вопрос «как» никогда не возникает. И когда желание отброшено, возникает нежелание. Вам не нужно прилагать никаких усилий. Не нужно лезть из кожи вон, чтобы достичь нежелания. Это не цель. Когда исчезает желание, отсутствие желаний и есть нежелание. Я объясню вам иначе. Обычно, когда вы слышите слово «нежелание», вы думаете, что оно противостоит желанию. Но это не так. Нежелание – это не противоположность желания. Нежелание – это просто отсутствие желания, но не противоположность. Только противоположность может стать целью. Но это не противоположность. Нельзя стремиться к нему как к цели. Любовь не противоположна ненависти. Если любовь противопоставляется ненависти, то ненависть продолжает расти в этой любви, и подземные воды враждебности продолжают свое бурное течение. Настоящая любовь не противоположна ненависти. Любовь Будды не противоположна ненависти. Его любовь – это просто отсутствие ненависти. Сострадание не противостоит гневу. Когда исчезает гнев, рождается сострадание. Не нужно бороться со страстями, чтобы дать жизнь состраданию. Когда страсти стихают, сострадание появляется само по себе. Сострадание в самой вашей природе. Нежелание уже внутри вашего существа. Когда все желания канули, и вы остались наедине с собой, в этом прекрасном уединении, чистом, кристально чистом уединении, обнаруживается нежелание. Нет ни малейшего следа желания. Цели нет, идти некуда. И тогда впервые вы начинаете жить настоящей жизнью. Впервые песня вырывается из вашего существа. Ее сладкая мелодия струится через все существование. Впервые вы способны праздновать. И это и называется просветлением.